Величество славы Твоей, Тебе преславный апостольский лик, Тебе пророческое хвалебное число, Тебе хвалит пресветлое мученическое воинство, Тебе по всей вселенной исповедует святая церковь, Отца непостижимого величества. Поклоняемого Твоего истинного и единородного Сына и святого Утешителя Духа. Ты Царю славы Христе, Ты Отца пресносущный Сын еси, Ты ко избавлению приемля человека, не вознушался еси девического чрева. Ты отдали смерти жало, отверзлыйся верующим Царство Небесное. Ты одесную Бога сидишь и во славе Отечей, судья прийти верившийся. Тебе оба просим помази рабом Твоим, и их же честною кровью откупил еси. Сподоби со святыми Твоими, вечной славе Твоей царствовати, спаси, люди Твои, Господи, и благослови достояние Твое, исправи я и вознеси их вовеки. Во все дни благословим Тебе и восхвалим имя Твое вовек и вовек века. Сподоби, Господи, в день сей, без греха сохранитесь нам, помилуй нас, Господи, помилуй нас. Буди, Господи, милость Твоя на нас, яко же уповахом на Тя. На Тя, Господи, уповахом, да не постыдимся вовеки. Аминь.